Вот развели костерчик сегодня. О, Бия уронила у меня тут сало. В общем, сало поджарим, хлеб нажарим. Гости придут, я имею в виду Чак с севером. А мы с Бией сейчас будем чай пить. А те тут крутнулись и сразу ушли. Ну, мы тут вот занимаемся хозяйством. Придут им по кусочку, выделим, да, Бия? Ой, ты моя умница. Она далеко не уходит тут. Убежит с ними, пробежится. Ну, ходит, вот я в лес ухожу, она все равно ходит, но держит меня в поле зрения. А так-то, ну, посмотрим, что к весне будет. Сейчас вот, может, здоровье будет, пенсию получим, да все. После Нового года съезжу в горы. Возьму их с собой, как они себя там поведут. Надо им пушнину надо, пушнину, лайку. Лайка, если не добывает пушнину, это не лайка. Так что, ну, видно будет. Как говорят, война план покажет. Что-то бампер вывернулся. Мы лазим везде с ними. Ну, вот следы вот зайцев ехали сейчас. Следы зайцев есть. Сейчас, Бия, подожди. Сейчас будем с тобой чаевничать. Ох, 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 ох. Фу, фу. Подожгли. Подожгли один. Ну, ничего страшного. Ну, ладно. Будем ждать гостей. Эх, костерчик хороший.